Слушай, ты вот тут будешь задавать вопросы другим людям, понял? Ты не даешь. Ты хочешь с одной пообщаться? А? Ну теперь я даже таких, очень ты, хочу. Я, я таких, как ты, очень сильно, очень сильно жду. Класс. Значит, не переключишься. Значит, мы с тобой в сласть наговоримся. В сласть? Да. Ты будешь. Понял? Давайте сразу далее условимся, что так, как вы меня называете, куда вы меня посылаете, оно не приводит к автоматическому моему трансформации в то, что вы меня окрестили, вот или мой. моя телепортация не происходит в ту сторону, в которую вы меня послали. Поэтому то, что вы будете посылать, оно как бы тратит время и вас просто дискредитирует. Давайте, вы у нас крутой, начинайте, задавайте вопрос, зададите тему, тон, темп. Слушаю вас. Темтон. Да. Темтон, сдавайся. Ну, Все? мы будем общаться. Ты же хотел пообщаться. С тобой? О чем? Ты же говорил, что ты таких, как я, ищешь и ждешь. но это же было две минуты назад. Конечно. А теперь ты говоришь, что со мной не хочешь общаться. Будем общаться или нет? Первый вопрос. Вот смотрите, вот по-любому кто-то его слушает. Первый вопрос. Ты фанатик? Фанатик? Чего фанатик? Ну, я тебе вопрос задал. Ну, фанатик Украины. чего? Ты фанатик? Ну, Украины. Дай определение фанатик. Что это означает? Твоем понимании. Фанатик Украины это что? Характеристики. Я сравню. Ага, есть, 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 а, они нету, неф. Или да, да, все совпадает. Это же слово, которое мы с тобой по-разному подразумеваем. Дай определение, что такое фанатики. Используют авиатуру всего. То есть, у тебя вот видно то, что у тебя. Кого кого используют? Подожди, первое вот слово ну... что ты сказал? Используют чего? Аббревиатуру. Обви... а да, вот об... тебе вышиванка, Абвиатура? Ну, вот я не знал до этого, как бы, что это такое абвиатура. Ну вот видишь, потому что это так, существует. Так что это за ну, слово, что вот оно означает? Вообще а как оно пишется? Так. Я не могу найти значение этого слова. Я... А найди это мне, нет. найди мне, покажи это слово. Можешь мне? Или продиктуй, где мне его прочитать? В каком словаре ты это слово прочитал? Не знаю, есть такой словарь Даль. Даль. Знаешь, такой писал Даль? Да, есть словарь Даль. Абвиатура, ну там найдешь. Обревация, аббревиатура. Ну, есть? Нет, нет. Найди на своем телефоне, покажи мне. Вот напиши, покажи своей русской, русской рукой. А как тебе нахуй это сделать сейчас? Здесь еще. Да. Это да. сложно сочиненное слово, изначально из нескольких символов. Что писать, скажи, чтобы я у себя. Я думал, у тебя а два биби... телефона. Ага, пишу. Абдевиват. Ну ты меня серьезно, блять, уже сам. я... Ты меня заблудил, блять. Хоть и все, друзья.